красные маки. Все белые. Не может не белые лайки. Где мне эти колеры тех сумок? Может они попросту. Крапива. Крапива. Вот эти. Вот эти стена сути. Те фальшочки. Вот. И так как звыкли. Щось потемно вийшло, чи то зайсь надув, і їм щось не да. Дуже задбаний, не очищений форт лазить. Не знаю, чи то якісь конструкції вдалося би. Вот это нарув. Я, а что за ним? Вот тут крапива такая, курда. Вон от метр там дали. Ну давай. Посередку. Это значит, тут так и рух. Хиба робил инциденте? Где мы там? Будем отсюда видеть. Ну, то я. Трохи все заховал. Так, как на форте остров. Правил то сам. Не, ну то не. Ну, давай ту выйдем. Всичко поросло крапивой. Крапивой поросло. Тому, щоб вже буду видеть, що там далі. Може якісь навіть будови ще. Будов. Шкурла. Мешка. То есть мешка. Фух, блин.
Грабили таки. Залазил Форд А18А. На Форд он-то у нас здесь не поважен. Мело, правда, лишь 150 лет с тамтых часов. Ой. Добрый пес, добрый. Ну не Еве, может то и не подсебнее, а то подсебном месте нема. Если бы все варто было бы опрочь смети. Ну, смети, смети, самый смети. Он туда иду, до конца. Ну, так и то фортик. Выходит. Видно же, это не манит. Цикава. Видите, с поворотом. Такие вот уров. Этой сильницы. До того фильма, что там. Приятно поездить от этих форт. Таких фортов помощничих. Таких есть спор. Там форт есть, поверьте мой. Или я уже это видел. Там 2, 3, 4. Это то шиску таки. Циклопично, регулярно побудованные форты обо тих найважніші. Ну, наприклад, мала батарея ту, мала друга батарея там, на сам форт. Хоч в той строї хоч такі форти були, можна сказати, тилові. Такую наиважнейшую поважную значение уж не мяли, не отыграли, не выполняли уже ту роль, которую бы следовало им бы в случае, если бы нападение или прорыв какой был с другой стороны. Все шло, как говорится, с тамтой стороны, або с той, або может с полудня. Заходят они важно, зато ж поздний. На остатнем тем оттенку. Ну да, вот такой гранда.
наше подруж, наша подруж, которую мы повинны так чи иначе отдыхать на бочине. То есть Стэнфорд, вот там вот его. Шоссе нету закругленное, вот так здесь. Ну, прервемся, потому что не любят.